На конкурс дети читают стихи. Медведева Кристина, 8 лет, село Нижние Халбы Комсомольского района Хабаровского края. Стихотворение Степана Кадашникова «Ветер войны». Как было много тех героев, чьи известные имена, навеки их взяла с собою в свой край неведомая война. Они сражались беззаветно, патрон последний берегли. Их имена приносят ветром, печальным ветром той войны. Порой слышны на поле боя через десятки медных лет. Прикрой меня, прикрою, Коля, и вспыхнет вдруг ракеты свет. А Коля в этом тихом поле лежит, не станет никогда. Лишь горький ветер нам порой напомнит страшные года. Сегодня мало кто заплачет, придя к могилам той войны. Но это все-таки не значит, что позабыли Колю мы. Мы помним это горе. Осталась в памяти война. И русское родное поле приносит ветром имена.